Доброго времени суток, дорогие друзья. Помните, я вам говорил про стук подвески на некоторых лежачих полицейских? Так вот, они не совсем прошли. Видите ли, людям свойственно выдавать желаемое за действительное. Носить розовые очки. И хоть программа, в которой я работаю с материалами, по какой-то причине не хочет показывать видео с видеорегистратора, тешит нас звуковым сопровождением. Давайте еще раз, так сказать, на бис. Думаю, с этим надо ехать в сервис дилера, а они, как всегда, будут нуждаться в демонстрации, придется посадить к себе либо приемщика, либо специалиста по гарантии и проехаться в поисках самого вредного лежачего полицейского в округе. Вообще, у автомехаников нашего дилерского центра специфический подход к работе. Подробнее я рассказал в прошлом видео, сейчас справа вверху будет ссылочка на него. Но я могу добавить еще вот что. Мы к ним приехали с шумом в подвеске на кочках и ямках. Это было за 3 месяца до продажи прошлого авто. Они посмотрели и вынесли вердикт. Мы ничего существенного не видим, но думаем, что это рулевая рейка. Поездите еще, чтобы совсем вышло из строя, и тогда будет точно видно. Заплатите за диагностику подвески и езжайте с Богом. Если среди вас есть более опытные люди, готовые потратить свое время на написание комментария, то просветите меня, во всех сервисах так работают или все же только в не очень хороших? И теперь я готов вам поведать о панели приборов, а точнее о том, что отвечает за температуру двигателя. Ведет он себя, мягко говоря, странно. Я не знаю, как к этому относиться. Может, это нормально для него? На предыдущей Весте у меня такого не было. В общем, пока двигатель прогревается до 50 градусов, все нормально. Как только он прогрелся до 50, стрелка прибора быстро перемещается до 90. Может, дело не в приборе, а в термодатчике? Я думал, что со временем это пройдет. Ну, или что-нибудь поменяется. Но нет. Стоит ли из-за этого обращаться в сервис, не знаю, но поведаю им о таком поведении прибора при следующем посещении. Помните, в первом видео я говорил про щуп? Я тут для себя выяснил, что он мне не нравится вовсе. Из-за его формы непонятно сколько масла. Если его ставить одной стороной меньше, другой больше. В общем, в ближайшем будущем поменяю масло и посмотрю, сколько его на обеих сторонах. И выберу одну из них, чтобы по ней ориентироваться. А теперь я готов вам рассказать, сколько мы потратили на фальшпол с эргонайзером. Эргонайзер обошелся в 1600 с доставкой с Весташопа. Заказывали самый простой. Фальшпол на Wildberries обошелся в 2450 за обе доски. Доставку оплачивать отдельно не надо. Все встало отлично, никаких нареканий нет. Хотя к фальшполу на самом ресурсе находились те, что жаловались на то, что у них он не встает в пазы. Таблеточки надо принимать, если что-то не встает. С какой-то из сторон его пришлось подпиливать. У нас такого нет, все встало отлично, если вы понимаете, о чем я. И кстати, запаска 185-65R15. Значит ли это, что именно такого размера стоит использовать 15-е вместо 17-х? Ну вот и все. Как вы могли заметить, событий было не слишком много. Владеем машиной 2,5 месяца, пробег почти 3000. С вами был Роуч на канале Frozen Vesta SV Cross со своими вопросами в пространство. До новых встреч!